Доброго ранку, продовжуємо наш ранковий ефір і приймаємо в нашій студії гостю. Це асистент кафедри інфекційних хвороб УМСА Наталя Олегівна Прийменко. Добро доброго ранку, ранку. Вам. говоримо, звісно ж, про а, актуальну зараз тему про здоров'я, про захворюваність на грип. Так, шановні друзі, ми вже цілий тиждень цю тему обговорюємо власне і зокрема. Цього разу ми поговоримо власне спеціалістом про грип. зараз в Україні. ну, Багато в областях вже оголошують і карантини відповідно, і перевищення епідеміологічного порогу. Але головне, ну як мені здається, це профілактика. Профілактика цього захворювання. Не захворіти. Це найголовніше. Тож давайте спочатку про сам грип. Тому що дійсно багато хто з, з нас, скажімо так, навіть не розуміє, да? що це таке От грип. Ну, грип то і грип. Багато хто її плутає з звичайним ГРВІ. Так, як відрізнити грип від звичайної застуди? Грип – це остре інфекційне заболівання, яке визивається вірусом. А что касается ОРВИ, то это э, сборное понятие, да, которое включает в себя э, целый ряд заболеваний, которые вызываются различными вирусами. И э, что характерно для гриппа, это, как правило, острое начало с повышения температуры до 39-40 градусов. В первые сутки заболевания э, появляются у пациентов жалобы на головную боль, преимущественно в лобной области, боль при движении глазных яблок, э, боли и ломота в мышцах, в суставах. Вторые сутки заболевания присоединяются боли в горле, першение, появляется заложенность носа и частый сухой кашель. Ну, это основные симптомы. Урвы протекают, как правило, группа заболеваний, которые вызываются вирусами, острых респираторных вирусных инфекций, они протекают более легко. Чаще всего это температура до 38 градусов. Ну и нет такой последовательности, вот, которую я говорила. Может быть в начале появления насморка, кашля температура может присоединяться позднее. Если человек увидел, что все-таки есть такие симптомы грибы, какие должны быть дальше? Какие первые действия вообще? Да нужно обязательно остаться дома, ни в коем случае не выходить на работу для того, чтобы не распространять вирус и избежать возможных осложнений. Соблюдать постельный режим, принимать больше жидкости и, конечно же, при первых симптомах нужно вызвать врача. Ни в коем случае не заниматься самолечением, потому что заболевание может иметь непредсказуемое течение, осложнения могут развиваться уже с первых дней заболевания, оценить тяжесть, правильное состояние и правильно назначить лечение может только врач. Ну, і в далі, звісно, строго выполнять всі назначення врача, прислушиваться к, себе, к своєму состоянию. При малішому знову обратиться за медицинской допомогою. Ну, от знову ж таки, <клес> скажу, да, дійсно, звертатися потрібно до лікарів, а от багато ну, телеглядачів я в цьому, то й ми такі скачі. Да? Uh -huh. От е з'явилися якісь перші симптоми, що там зараз? Три прийняти якийсь противірусний препарат, зайнятися самолікуванням, тим більше, що зараз і багато цієї рекламної інформації взагалі так передається з вуслу. Так, а оце, оце це добре допомагає обов'язково. Навіть Заг... в аптеці можна да, сказати. В, да, в аптеці можна сказати. А, візьміть, будь ласка, це. Оце дуже добре, нормально, ви вилікуєтеся. Взагалі такі є поняття лі, е, е, ліки, від ліки від грипу. Від грипу да. Ну, понятия лики от гриппа нет, есть понятие противовирусные препараты. И вот наиболее эффективные противовирусные препараты может назначить только врач, потому что спектр препаратов большой, но против гриппа есть особая группа препаратов, которая действует только на эти вирусы, и вот они и должны быть назначены. Но это должно быть только назначение врача и под контролем врача. Ни в коем случае не лечиться в аптеке. Ну, а что до вирусов, они же также имеют разные ну, разновиды, соответственно. Конечно, этих вирусов более 200 на сегодняшний день, которые вызывают острые респираторные вирусные инфекции. Поэтому и э, пациент не сможет сориентироваться в количестве противовирусных препаратов и какому нужно отдать предпочтение, во-первых. Во-вторых, пациент и не сможет поставить и фармацевт в аптеке не сможет поставить диагноз и назначить правильные препараты нужные в данной ситуации. Ну, а что до, знову таки, говорится, циркуляция А1, а а, а, А1, А1, да. Да, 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 да. Вот, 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 да в этом эпидсезоне циркулирует, продолжает циркулировать этот вирус. Мы его знаем уже с 2009 года и сталкиваемся с ним весь этот период в течение 5-6 лет. И в общем-то в этом эпидсезоне появление его снова было прогнозировано. То есть мы ожидали этот вирус. И этот вирус входил в состав вакцин, которые на этот эпидсезон были разработаны. В общем-то, ничего необычного мы не видим по ситуации. То, что сейчас происходит. Особенностью этого вируса является то, что он чаще вызывает осложнения, такие как со стороны нижних дыхательных путей, такие как пневмонии, вот и является особенностью то, что поражает трудоспособное население, потому что у нас нет достаточного иммунитета для того, чтобы защищаться от этого вируса, вот и чаще всего поражает лица из групп так называемых риска развития осложнений. Это беременные женщины, это пациенты с избыточной массой тела, пациенты с хроническими заболеваниями легких, сердца, с сахарным диабетом и, конечно же, это те Групи різка, которые в первую очередь нуждаються в профілактиці грипу, котрим показана вакцинація, ну то ска про вакцинацію. Дійсно, ну, як взагалі відбувається вакцинація? Це може кожен звернутися до лікарні, зробити собі щеплення. Конечно же, прививки нужно обязательно делать. Наиболее эффективны они до начала эпидсезона, то есть это октябрь-ноябрь месяц, но можно проводить вакцинацию и уже в период начавшегося эпидсезона. Проводить вакцинацию нужно только в лечебном учреждении под контролем медицинского персонала. Вакцину можно приобрести в аптеке. Ну и что касается выбора вакцины, то в общем-то все вакцинные препараты, которые представлены в аптечной сети, они все эффективны против вирусов, вирусов которые циркулируют. Полірують в этом і тобто можна відспользувати любу одну з этих вакцин. Я хотів запитати щодо того, дійсно багато хто каже, та я переживу, не буду звертатися до лікаря, там перенесу як вкодно, на ногах грип. Які можуть бути наслідки цього щодо? Ну, ни в коем случае нельзя так э, беспечно относиться к этому заболеванию, потому что заболевание на самом деле очень коварное и опасно, но именно своими осложнениями. Э, осложнения возможны как связанные с самим вирусом гриппа, это поражение сердца, поражение нервной системы, поражение легких вот в виде вирусных пневмоний, ну и также осложнения, связанные с присоединением различных бактериальных инфекций. Это и атиты, и синуситы, и бронхиты, и те же пневмонии бактериальные. Ну и особенно э, проблема большая – это заболевание. Заболівання для лиц, которые относятся вот к тем группам риска, которые имеют хронические заболівання, тому що эти заболівання можуть обострятися на фоні гриппа. Так, Наталя Легівна, яка все таки зараз ситуація захворюваності у Полтавській області, зокрема. В Полтавской области, как и по всей Украине, мы отмечаем сезонный рост заболеваемости гриппом и острыми респираторными вирусными инфекциями. Два города Полтавской области, это Кременчух и Комсомольск, и еще три района отмечают превышение эпидпороговых показателей по заболеваемости гриппом и острыми респираторными вирусными инфекциями. Ну, а что касается вирусов, которые циркулируют, то это преимущественно вирусы типа А, и, и среди них доминирует вирус H1N1 на сегодняшний день. Ну, По это, данным в лабораторных Ты сказала, типа, вируса. Это вирус? Ну, то, типа ну, А, А, Б, С? Он... классификация. до классификации. Мы выделяем три типа вируса, которые способны вызывать заболевания у человека. Это вирус А, Б и С. Но среди этих вирусов наиболее коварный, наиболее изменчив, это вирус гриппа А. Благодаря своим генетическим возможностям вот и пандемии и чаще всего, которые переживает человечество, связаны именно с вирусом гриппа А. Сезонные подъемы заболеваемости могут вызывать как вирусы гриппа А, так и гриппа Б. Это то, что мы имеем ежегодно, сезонный подъем заболеваний. А эти вирусы только можно, я так скажу, по ветернокапельным шляхом, да? Кто чихнул там, не знаю, кашлянул и все. Наиболее часто инфицируемся мы воздушно-капельным путем, конечно же, но нельзя исключать и бытовой путь. То есть мы можем и через грязные руки заражаться и через предметы быта. Мы-то руки же нам не так, одна из основных рекомендаций, как яки, можно чаще. Какие еще засобы профилактики, кроме вакцинация может быть? Яки это основной, ище, так, да, метод. Какие еще, прости, может быть? Что может, да, ты? не знаю, там, ну, ряд, есть витамины, Ряд, там, ряд простых правил, да, которых нужно придерживаться для того, чтобы не заболеть. Это избегать контакта, конечно же, с больными людьми, но если это крайне необходимо, то обязательно нужно надевать маску, чаще мыть руки, э, избегать контакта грязных рук с глазами, носом, ртом, э, не посещать мероприятия с большим скоплением людей, то есть на время отложить посещение театров, кинотеатров, как можно меньше пользоваться общественным транспортом, стараться конечно, вести здоровый образ жизни, это высыпаться, полноценно питаться, чаще бывать на свежем воздухе, ну и, конечно же, не переохлаждаться, избегать стрессов, потому что эти факторы способствуют ослаблению нашего иммунитета. Щодо масок, у мене також є такий міф, скажімо так, що от маску вдягнув, все не захворієш ні в якому разі. А з іншого боку, також кажуть, що якщо хвора людина відповідно і э, дихає, то на масці скуп... накопичуються ці всі як Конечно, правильно бактерії, же. скажімо так, да, і вони ще поглиблює навпаки хворобу. Тобто, як це можна ну, маска накаплює. вирусы, которые мы вдыхаем, да, и, в общем-то, есть правила отношения маски определенные. Каждые два часа маска должна меняться обязательно. Если она одноразовая, то она выбрасывается. Если многоразовая маска должна быть обязательно простирана, проглажена горячим утюгом. Вот. И когда мы снимаем маску, меняем ее обязательно после снятия, нужно вымыть хорошо руки с мылом, потому что эти вирусы, которые уже есть на маске, мы можем э, перенести на руки, и затем э, они могут попасть в дыхательные пути. Поэтому с маской тоже есть определенные пользования правила. А если в родине, соответственно, кто-то один захворел, и пока не захворели. Какие главные рекомендации, не знаю, изолировать или что? Да, обязательно больной должен быть изолирован в отдельной комнате. Ему выделена посуда обязательно, белье. Нужно надеть на больного маску, ну и носить маску окружающим членам семьи. Чаще проветривать помещение, в котором находится больной, делать влажные уборки. Ну и, конечно же, уход, осуществлять уход за больным и стараться не заразиться, вот соблюдая эти правила простые. Кожен може захворіти, відповідно, тому головне берегтися, шановні друзі, от дотримуйтеся цих порад, які щойно прозвучали в нашому ефірі. Наталі Олегі, ну що ж ми вам дякуємо за те, що розповіли. В принципі, то про найголовніші аспекти, що стосуються грипу, я для себе особисто знову ж таки да, я нарешті зрозумів. От, да. Так, чесно, маємо надію, ви також зрозуміли та почерпнули для себе основну інформацію, яку ну, необхідно. Чесно кажучи, просто у мене така частенько буває ситуація взимку. Да, і температура може підвищитися. все, і все. Я думаю, та це звичайне ГРВІ, що там його можна принести. Ні ну, в якому разі, шановні друзі, завжди звертайтеся до лікаря. Ось так, от Наталі Олегівну. Дякуємо вам і ще раз за те, що завітали до нашої ранкової студії. Аж навіть друзі, ми нагадаємо, що в нашій студії була Наталія Прийменко, асистент кафедри інфекційних хвороб Української медичної стоматологічної академії. Всім важаємо бути здоровими. Ось. І від того будете щасливими обов'язково.